Вам подобається? Замовляйте. Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466.101. Привіт! А ось і я. Кожна дівчина мріє стати принцесою. Коштовне каміння, чарівні прикраси. А також влаштовувати світські прийоми заморських гостей. Але найбільше принцеси полюбляють бали. І наша маленька принцеса Анастасія на балу танцює краще за всіх. Привіт! А ось і я, Святогорова Анастасія. Мені 8 років, Я учусь 12 школі. Я люблю займатися музикою, танцями. Я люблю ходить в художественную школу. И я люблю учить разные стихи и языки. Uh, hello, I am Nastya. I am eight. I am pupil on the second form. I have a big family: father, mother and two brothers. My family is very friendly. I like dancing and singing. I think I am a happy girl. Я люблю ходить в художественную школу. Мы там рисуем паски, деревья. Она рисует, а мы его разукрашиваем. Маме делаю открытки на 8 марта. И я очень люблю мастерить что-нибудь. Я люблю очень разукрашивать и рисовать. Как и все девочки, я очень люблю куклы. Моя самая любимая кукла – это вот эта. Ее зовут Флора. Мне ее подарил Святой Николай. Я люблю такой же цвет, и, и она моя самая любимая кукла. Видны на душе стоя радостно. Вона надейна. Ей можно доверять бо дружба робить наше життя прекраснейшим. Good. из... what is your favorite season? My favorite season is is она очень хорошая, она никогда не бьется, заступается. А, а когда кто-то в классе бьется, она постоянно ну, говорит, чтобы они не бились, потому что их может наругать зауч или учительница. Она постоянно, ну, детей не ругает. Она, она, она такая добрая. Она постоянно э, с тем дружит, с тем, но она очень спокойная. А мы, мы вместе. Мы с Настей на танцы, мы вместе занимаемся в одном классе, и еще она мне помогает, когда ну, какие-то трудные задания, еще мы с ней вместе празднуем день рождения. И почти весь класс друж, ну кроме мальчиков, конечно, гуляют с ней постоянно. Когда мы на улицу ходим, она тоже со всеми гуляет. А после конкурса я ей подарил цветы. По английскому 10, по физкультуре 10, по чтению тоже 10, а по математике и постоянно 11, либо 12 ставят даже за домашнюю работу. Ну, и она мне очень нравится как подружка, она самая лучшая моя подружка. А, ну, у меня еще есть подружки, но у меня больше нравится, Настя всего нравится из класса, потому что она хорошо учится, может подсказать, и, ну, не только из-за этого, а еще, ну, еще... С ней можно подружить, она никогда не будет обманывать и предавать своих близких друзей. Ну и будет, ну, и она, она, она так себя хорошо ведет, и ее никогда не ругают, и, ну, она мне больше всего нравится. Я люблю с ней проводить время, и мы очень много общаемся. Вам подобается? Замовляйте! Швидко та впевнено. Телефон 466-101. Малюй, співай, в шпагат сідай і гамлета в театрі. Грай. Бий в барабани, вірш пиши, Фішку свою нам покажи. Моя фішка це танці. Мій партнер дуже забавний і веселий. Він дуже любить латину. Мы занимаем только первые места эм, во Львове, в Киеве, в Харькове. Мы уже выучили чача, джаз, квикстек, квинский вальс, тангу и самбо. Мои самые любимые танцы – это, это танго, чача и самбо. Там надо следить за коленными, держать ритм и и не забывать, что не да, надо тирать руки. И форму держи. Форму держи. А. И, и раз, и, и, раз, и, два, и, раз, и, стоп. Даешь ножку и наверх, и потом щелк. И щелк. Нет, уже нужно поменять направление. Потому что она меня поправляет, когда я неправильно танцую. Добрая, ласковая, воспитанная. Ну знаете, это как говорится, мои вторые дети. дети. Детей у меня как бы ну нету, ну есть у них свои родители, а я получается как вторая мама. Вот, то есть отношусь как и к детям, как и к танцорам. То есть и ругаю, естественно, вот пытается. за то, что они делают, за то, что не справляются с заданием, за то, что не выравнивают коленки, за то, что не держат ручки, за то, что голову там не держат и как бы. За те, що стараються, за хороші місця на турнірах. Коли дивишся на небо, то все, що навколо, стає неважливим. Якщо підняти очі вгору, можна побачити, як в небі красиво пливуть хмарки. І тоді розумієш, для чого ми всі живемо. Я считаю, что нужно жить, чтобы приносить людям радость, чтобы учиться, чтобы маму не огорчать. Я понимаю, что идеальная семья это, ⁇ это моя семья, что семья навсегда поможет тебе, она оденет тебя, она покормит тебя. Без семьи жить нельзя. Моим важным человеком является моя мама, потому что она м -м, хорошая, милая, ласкательная, и она всегда меня радует. Любим друг друга по-настоящему. И когда я вырасту, я буду воспитать своих детей так, как воспитывает меня моя мама. Если бы у меня была волшебная палочка, то я бы всем детям подарила радость и родителей, чтобы природу никто не огорчал и, и никогда ничего не загрязнял. Моя дочь Анастасия занимается бальными танцами с 6 лет. Вот. сначала само собой у нее не очень получалось, но тем как она растет, у нее появляется интерес, и ей нравится это занятие. Конечно, направила она ее на танцы ям, как всегда родители решают за детей куда их отправить и чем заниматься. Вот, ну я считаю, что для девочки самый лучший вид спорта это бальные танцы. Это походка, это фигура, да и вообще двигаться. Девочки красивые, это просто необходимо, я считаю даже по жизни. Вот я хочу, чтобы они с Мишей достигли вершин этого спорта, хочу, чтобы заняли все кубки и побеждали всегда на турнирах. Танцы для меня самое любимое хобби, и я хотела заниматься ими всегда.